Фактически полгода назад мне предоставился объект, двухкомнатная квартира, где необходимо было произвести все внутренние работы, выровнять полы, выровнять стены, поменять всю электрику, поменять все трубы отопления и радиаторы, сделать разбитый балкон, утеплить его, обшить. Как мы видим, туалет в разбитом состоянии, масляная краска, старые трубы, демонтаж в ванной комнате был уже произведен. Спасибо моим заказчикам за доверие, за право выбора материалов и самореализации в дизайне. А планировался косметический ремонт. Во всей квартире поменяли всю электрику, заменили все трубы на пластик, полипропилен, отопление, все новое, проштукатурили по маякам всю квартиру, там где-то было необходимо, уложили сетку, прошпаклевали финишем на 2 раза 3 и